Vacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Namo Mahavadanyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gauratvishe Namaha He Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopisha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Dvyatrindharayanya Kalpadrumadha Shimad Ratnagara Simhasanastau Shishirada Shila Govinda Devyo Preshtaribhyo Sevyamana Smarami Vrindayai Tuasi Devyai Priyayai Kishyavasacha Krishna Bhakti Pradedevi Satyavate Namo Namaha Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Ramo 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Ramo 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Ramo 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 Hare Hare. Так, мы сегодня прочитаем стих из Шримад Бхагаватам. Nous allons lire aujourd'hui un verset du Srimad Bhagavatam. Страница 183. À la page 183. Так, первая песня, глава 6, стих 19. Chant premier, chapitre 6, 19. et verset 19. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Мне кажется, тебе нужно поближе потом к микрофону говорить. Дидрикшуштад ахам буя. Drikshustadaham bhuya. Пранидхая манохриди. Pranidhaya manohridi. Викшаманопи напасьям. Yikshamanopi vashyam. Авитрипта иватурахам. Avitripta ivivaturaha. Дитрикшуштадахам буя. Drikshustadaham bhuya. Пранидхая манохриди. Pranidhaya manohridi. Викшаманопи напасьям. Yikshamanopi napashyam. Авитрипта иватурахам. Avitripta ivaturaha. Дидритхуштамахам буя. Пранидхая манохриди. Викшаманопи напасьям. Авитрипта иватурахам. Didrikshustadaham bhuya. Дидрикшустамахам буя. Pranidhaya manohridi. Пранидхая манохриди. Vikshamanopi napashyam. Викшаманопи напасьям. Avitripta ivaturaha. Авитрипта иватураха. Traduction. Je désirais intensément revoir cette forme merveilleuse du Seigneur, mais malgré mes efforts pour fixer ma concentration dans le cœur afin de la revoir, je ne pus y arriver. Je devins donc insatisfait, tout comme une personne malade. Commentaire. On ne peut forcer le Seigneur à se révéler à nous. Il ne peut être vu que s'il le désire. Мне кажется, что я уже давала лекцию с этим стихом. Il me semble que j'ai déjà donné une conférence sur ce verset. Но он почему-то очень волшебный. Mais ce verset est, pour une certaine raison, tout à fait magique. Не знаю почему, но это чувство, когда ты видишь Господа, и Он уходит, оно, наверное, вообще невыносимое. Et cette sensation
de voir le Seigneur et donc après il part doit être complètement insoutenable. Я даже не могу себе этого представить. Je n'arrive même pas à l'imaginer. И в комментарии сказано, что мы не можем заставить Кришну прийти. Dans le commentaire, il est dit qu'on ne peut pas forcer Krishna à venir. Так вот, у нас в вайшнавизме есть разные, грубо говоря, течения, видения. Et dans le Vaishnavisme, on a, pour ainsi dire, différents Видение философии, то есть воспринимание философии. Точно. Différentes perceptions de la philosophie. Концепции, можно сказать. Différentes conceptions et visions de la philosophie. И иногда мы сталкиваемся с проблемой, чему же нам следовать. Et parfois nous sommes confrontés au problème, qu'est-ce que nous devons suivre finalement. Потому что один Махарадж говорит вот так, в той книге написано вот так, третий что-то еще говорит. Parce qu'il y a un Maharaj qui dit cela, dans un autre livre c'est écrit autre chose, encore dans un autre livre il y a autre chose. Но мы должны понимать, что в зависимости от нашей квалификации мы можем практиковать то или иное. Mais nous devons comprendre qu'en fonction de notre qualification, on est capable de pratiquer l'un ou l'autre. И в зависимости от того, что нам нравится, какие нам нравятся вещи в этой жизни, мы будем привлечены тем или иным. Et en fonction de ce qui nous plaît, dans cette vie, nous serons attirés par l'un ou par l'autre. Потому что даже когда мы идем в магазин, когда мы выбираем что-то купить, не знаю, одежду, продукты, мы выбираем в соответствии с нашими какими-то вкусами, которые есть сейчас. Car même lorsque nous allons au magasin pour faire les courses, nous choisissons ce que nous allons acheter en fonction de nos goûts actuels. Даже если при этом мы думаем о Кришне, мы не можем предложить Кришне то, что нам просто отвратительно. Même si nous achetons cela pour Krishna, on ne peut pas offrir à Krishna ce qui nous dégoûte. И, допустим, я уже пыталась это сделать. Donc moi j'ai déjà essayé de le faire. Так как я думала, что ну вот Кришне это же нравится, все говорят, что Кришне нравится, поэтому я приготовлю. На самом деле я очень не люблю эти индийские овощи, которые именно индийский кабачок, который горький. Donc j'ai essayé de le faire donc en pensant, en sachant que Krishna allait aimer cela, mais moi-même je n'aime pas du tout ces légumes-là, cette sorte de courgettes amères. Индиан, oui. И последний раз, когда я его приготовила, так получилось, что я его смешала с чили, и это было сабджи полное чили. Но я даже не заметила, я думала, что это другой овощ. Et la dernière fois que je l'ai fait, que j'ai préparé donc avec ces légumes, en fait le sabji, c'était un sabji j'ai mis du chili et il y avait presque que du chili dedans et je ne m'en suis pas rendu compte parce que je pensais que c'était un autre légume. Ну, в конце концов, так как я готовила для алтаря, и у нас тут есть маленький гопал, которому, в принципе, нельзя ничего острого, таким образом я ему предложила острое сабджи, просто чисто чили. Mais et à cause de cela, donc j'ai offert une préparation très piquante, très forte, alors que sur l'autel il y a Gopal, auquel on ne doit jamais offrir des préparations piquantes. И потом я узнала только, что это очень острое, только по слезам преданных, которые кушали этот сабджи. Et après, j'ai appris que le sabji était très piquant en voyant les larmes des dévots qui en avaient pris. Так вот, суть в том, что когда мы готовим или когда мы что-то покупаем, когда мы думаем о Кришне, мы намного больше любви положим в то, что нам нравится сейчас. Et lorsque nous cuisinons, lorsque nous
Готовим что-то, какие еще плюсы? Готовим или покупаем что-то, то есть Lorsque nous cuisinons ou nous achetons quelque chose pour Krishna, on mettra beaucoup plus de... мы, да, мы добавим больше любви туда, что в то блюдо или в ту вещь, которая нам больше нравится сейчас. On mettra beaucoup plus d'amour dans les choses qui nous plaisent. То же самое касается, когда мы переодеваем божеств и так далее, то есть мы можем видеть, что разные пуджари одевают по-разному божеств. La même chose s'applique à l'habillage. On peut voir que différents pujaris habillent d'une manière différente. И мы можем видеть, что один предпочитает так, другой предпочитает так. Et il y en a un qui préfère habiller de cette manière-là, et un autre qui préfère habiller d'une autre manière. И только чистый преданный знает, что действительно Кришне нравится, и он будет делать это независимо от его вкусов, потому что его вкусы, они соответствуют вкусам Кришны. Et il n'y a que le pur dévot qui sait ce que Krishna aime véritablement, et il agira sans considération de ses propres goûts, car ses propres goûts sont soumis à ceux de Krishna. Поэтому, с одной стороны, мы должны делать то, что в принципе близко к нам, тогда мы сможем проявлять больше эмоций к Кришне. Но с другой стороны, мы всегда должны находиться под руководством. Donc, d'un côté, nous devons essayer de faire, nous devons faire ce qui est prêt, ce vers quoi on tend naturellement, pour То, что нам нравится, и то, что нам близко сейчас. Я не слышала, что ты сказал. Зачем вторая фраза? Вторая фраза. Люблю. Выпить же. Итак, еще раз. Поэтому нам нужно все равно применять то, что нам нравится, покупать какие-то овощи, готовить, выбирать какие-то вещи, которые нам нравятся. Donc nous devons tout de même acheter certaines choses qui nous plaisent, des légumes qui nous plaisent. Но всегда нужно находиться под руководством чистого преданного. Mais il faut toujours se trouver sous la guidance d'un pur dévot. Потому что иначе мы можем просто уйти и стать сахаджей. Car sinon nous pourrons juste nous écarter et devenir des sahaja. То есть объяснить, что это, мы просто будем думать, что вот мы знаем, что Кришне нужно, но на самом деле у нас нет чистоты внутри, мы ничего не знаем. C'est-à-dire que nous penserons savoir ce que désire, ce que veut Krishna, alors que nous-mêmes, nous n'avons pas de pureté à l'intérieur. Но если мы вдохновляемся каким-то вайшнавом, либо читаем его книги, либо просто нравятся его лекции и так далее, его общество, то тогда мы будем полностью ему доверять, и мы будем понимать, что то, что он говорит, нравится Кришне. Mais s'il y a un Vaishnav dont nous apprécions, par exemple, les livres, ou d'autres, ou les лекции или просто общение с Вайшнавом. Les conférences, ou juste l'association avec ce Vaishnav. Тогда нам просто, мы будем ему доверять, и мы можем понять, что Кришна, он знает, что нужно Кришне. И тогда мы можем следовать его наставлениям. Et lui, il sait ce dont Krishna a besoin, et de cette manière, nous pourrons suivre ses instructions. Потому что, с одной стороны, да, нам нужно иметь какие-то чувства к Кришне именно со своей стороны, чтобы... Ну, мы не можем, допустим, если взять одежду божеств, мы не можем одеть божества так, как нам не нравится, потому что мы не будем смотреть в них в течение дня. Donc, bien sûr, il nous faut d'un côté toujours prendre en considération notre goût personnel,
Mais par exemple, en ce qui concerne l'habillage de la déité, on ne peut pas mettre sur la déité quelque chose d'inapproprié. Это под предлогом, что мы не будем смотреть. Потому что если это нам невыносимо на это смотреть, мы не сможем просто любоваться божествами и приходить на даршу. Если мы оденем что-то, что нам не нравится. Ну, вообще невыносимо смотреть на это. Car et si on met quelque chose qu'on ne peut même pas regarder, un habit qu'on ne peut même pas regarder, dans ce cas, on ne pourra même pas, il nous sera impossible de pouvoir contempler la déité. Oui. Конечно, есть разные концепции. Bien sûr, il existe différentes conceptions. Мы можем сказать, некоторые говорят, что мы приходим увидеть Кришну, то есть когда мы приходим в храм увидеть божеств, мы приходим увидеть божеств. Bien sûr, il y a donc différentes conceptions. D'un côté, on peut dire que c'est nous qui venons au temple pour voir Krishna, voir les déités. И с другой стороны, мы можем сказать, что мы приходим, чтобы как раз Кришна нас увидел. Et d'un autre côté, on peut dire que c'est nous qui venons pour que Krishna nous voie. И смотря какой точки зрения вы придерживаетесь, такой точки зрения можно и придерживаться в плане одежды божеств. Et dépendamment donc du point de vue que vous adoptez, on peut cela est applicable aussi à l'habillage. Так вот, если мы одели божеств и при этом преданный, чистый преданный, который знает Кришну, он сказал нам что-то изменить в этом, либо вы прочитали в книге, что он сказал, что вот у Кришны только вот так, не вот так, то тогда мы можем 100% принять то, что он сказал, и мы себя не будем чувствовать плохо. Mais si un pur dévot a dit que on ne doit pas habiller la déité de cette manière-là, mais de cette manière-ci, on peut se plier entièrement, enfin on doit se plier entièrement à cette directive. Мы можем принять 100% то, что он сказал, и мы не будем себя чувствовать плохо. On peut accepter ce qu'il a dit à 100%, et nous ne nous sentirons pas mal après ça. То есть вот это и значит находиться под руководством. Et c'est ce que signifie se trouver sous la guidance. И даже если нам что-то совсем не понравится, мы можем задать вопрос. И тогда, когда он ответит, в основном мы удовлетворены этим ответом. Et même si quelque chose ne nous plaît pas, on peut poser une question, et le plus souvent, nous serons satisfaits de la réponse. И если мы не удовлетворены, нужно спрашивать еще и еще. А если вообще не получается никак, то значит что-то в отношениях между вами и Вайшнавом не то. Si l'on est insatisfait, il faut poser des questions encore et encore. Et si la satisfaction ne vient toujours pas, dans ce cas, quelque chose ne va pas dans la relation entre vous et le Vaishnava. И даже если рядом нету чистого преданного, мы можем найти книги Бхактивинода Такура, всех Госвами и так далее. То есть в книгах абсолютно все написано. Et même s'il n'y a pas de pur dévot à proximité, on peut se servir des livres de Bhaktivinoda Thakur, des livres des Six Goswami où tout est expliqué. И насчет задавания вопросов, это, конечно, немного посложнее, чем просто живому вайшнаву. Насчет задавания вопросов, это посложнее, чем просто живой личности. С книгами ты имеешь в виду? Да. Mais la difficulté dans ce cas-là, par rapport à une relation avec un Vaishnav, c'est en ce qui concerne le fait de poser des questions. Что ты сказал? Ну, что сложно с задаванием вопросов.
Окей, c'est pas comme ça. Мы говорили о книге. Donc nous parlions des livres. И так вот, если мы следуем и находимся под руководством вайшнава, который пишет эти книги, но если это уже вайшнав, который ушел из этого мира, нам будет сложно задать ему вопрос. Si le Vaishnav en question a déjà quitté ce monde, il nous sera difficile de lui poser des questions. В этом и находится сложность. Но с другой стороны, вайшнавы, они всегда рядом. La difficulté réside en ce fait-là. Mais d'un autre côté, les Vaishnavas sont toujours prêts, sont toujours là. Они писали эти книги для таких, как мы. Ils ont écrit ces livres pour des personnes comme nous. И они полны милости. Et ils sont pleins de miséricorde. И если мы предадимся им, они ответят на все наши вопросы. Si nous nous abandonnons à eux, ils répondront à toutes nos questions. Я думаю, мы видели уже, когда мы можем задать вопрос: «О, Кришна, почему это так?» А потом кто-то приходит и тебе объясняет. То есть это не конкретно Кришна приходит, но что-то происходит, и ты понимаешь, почему это случилось. Je pense que как ты начала, у нас есть опыт. Я думаю, у всех есть опыт с тем, когда мы задаем Кришне вопрос: «О, Кришна, почему вот это вот так и вот так?» И потом через какое-то время кто-то другой абсолютно приходит и рассказывает тебе, почему это так и почему это не так. Либо какая-то ситуация случается, и мы понимаем, что произошло. Je pense que vous avez tous eu l'expérience lorsque vous posez une question à Krishna, pourquoi c'est comme ça et pourquoi quelque chose, enfin pourquoi c'est comme ça et à un moment une personne, enfin ce n'est pas Krishna directement qui arrive, mais il y a une personne qui vient et qui vous explique tout. То есть вайшнавы, они милостивы, они в любом случае ответят на ваш вопрос. Les Vaishnavas sont miséricordieux et de toute manière ils répondront à vos questions. И чего бы он ни касался. Quel que soit le sujet abordé par la question. Так возвращаясь к теме, к тому, что у нас очень много течений и так далее, и что же выбрать. Et pour revenir au fait que nous avons beaucoup de différents courants et visions. Я видела очень много преданных, которые сначала привлекаются одним махараджем, потом другим. J'ai vu beaucoup de dévots qui sont attirés d'abord par un maharaj, après par un autre. И это не значит, что они неправы. Et cela ne signifie pas qu'ils sont en tort. Мы не вправе критиковать кого-либо. Nous n'avons pas le droit de critiquer qui que ce soit. Потому что мы не знаем, кто есть кто. Car nous ne savons pas qui est qui. И так вот, что мы можем сделать для других? Это вопрос или... Нет, там дальше продолжение будет. Et ce que nous pouvons faire pour les autres, Так это просто делиться знанием о Кришне. c'est partager la connaissance sur Krishna. И неважно, где человек находится, кому он следует. Et peu importe où se trouve la personne et qui elle suit. Самое главное, это, естественно, не критиковать вайшнавов. La chose la plus importante est bien sûr de ne pas critiquer les Vaishnavas. И поэтому, если этот человек критикует вайшнавов, мы не можем находиться с ним рядом. Et si cette personne critique les Vaishnavas, on ne peut pas se trouver à côté d'elle. Но если он не критикует, но просто находится в другой, не знаю, в другой концепции понимания Кришны. Mais si cette personne ne critique pas, mais simplement elle a une autre conception de la conscience de Krishna, Это не важно. cela n'a pas d'importance. Мы должны принимать абсолютно всех. Nous devons accepter tous. Tout le Потому monde. что не значит, что если кто-то следует не так, как мы, он не придет к Кришне. Et si quelqu'un ne suit pas, ne pratique pas de la même manière que nous, cela ne signifie pas qu'il n'atteindra pas Krishna. Потому что Кришна хочет, чтобы мы вернулись к Нему. Car Krishna désire que nous revenions à lui. И это не значит, что Он хочет, чтобы только вы вернулись к Нему. Он хочет также, чтобы ваши соседи, друзья, родственники, все вернулись к Нему. Et cela ne signifie pas non plus qu'il désire
qu'il n'y ait que vous qui reviennent à lui, mais également vos voisins, vos amis, etc. И мы должны помнить об этом. Nous devons nous rappeler de cela И не думать только о себе, а думать также о других. et ne pas penser uniquement à soi-même, mais aussi aux autres. И Бхактисиддханта Сарасвати, он говорил, что настоящая ахимса, то есть что значит ненасилие, это проповедь Кришны, это говорить о Кришне, давать любовь к Кришне. Et Srila Bhaktisiddhanta disait que la véritable ahimsa, la véritable non-violence, consiste à prêcher sur Krishna Давать любовь к Кришне. et à distribuer l'amour pour Krishna. И все знания, которые мы получаем, мы должны распространять. Toute la connaissance que nous recevons, nous devons la répandre, la distribuer. Потому что когда мы говорим, мы понимаем намного больше. Car lorsque nous parlons, nous comprenons bien plus. Потому что это устраивается в нашей голове как система. Мы понимаем, почему так, это вот так, и это вот так. Et cela se met en forme dans notre tête, dans notre esprit, comme un système. Nous comprenons que telle chose est ainsi faite, et voilà. Может, у кого-то будут вопросы по этой теме? Peut-être quelqu'un a des questions sur ce sujet? Горавани? Может, вопросы по другой теме? Давай. You want to sing? Нет? Presque. Мы можем ощущать связь, когда мы читаем книги, нам нужно думать, что это было написано именно для нас. Donc la question que je posais à Rasamani, и да, ты могла об этом больше разъяснить, c'est donc il me semble qu'il en a déjà parlé peut-être même plusieurs fois dans ses conférences. C'est lorsque nous lisons les livres d'Acharya, de Vaishnava, nous devons penser, nous devons les lire avec la conscience et la conviction qu'ils ont été écrits spécialement pour nous. Est-ce que tu pourrais en dire plus? Итак, нам нужно понимать, что значит вайшнавская литература. Nous devons tout d'abord comprendre ce que signifie le terme de littérature Vaishnava. И по всем правилам этикета мы не можем ложить книги на пол. Et en accord avec toutes les règles de l'étiquette, nous ne pouvons pas poser les livres par terre. То есть любые вайшнавские книги, написанные ачарьями, то есть даже книги, даже песенники, мы не можем ложить на пол. Tous les livres, sans exception, même les livres de chant, on ne peut pas les poser par terre. Так вот, в принципе, это может нам дать задуматься, почему мы так делаем. Cela peut nous induire à penser pourquoi faisons-nous cela. То есть, если это просто книга, это просто слова, ну да, там есть наставление, ну почему бы ее на пол не положить? Si, certes, c'est juste un livre, pourquoi, oui, il contient des mots, mais pourquoi ne pourrais-je pas le poser par terre? То есть, в принципе, мы прочитаем, мы возьмем наставление, да, это очень важно, но, в принципе, какая разница, мы положим куда хотим. Nous lirons ce livre et nous accepterons les enseignements, les instructions, mais tout de même, pourquoi ne pas le poser par terre? Но мы должны понимать, что, допустим, Шримад Бхагаватам не отлично от Кришны. Mais il nous faut comprendre que, par exemple, le Srimad Bhagavatam n'est pas différent de Krishna. То есть и вся вайшнавская литература, она там присутствуют вайшнавы, они не отличны от вайшнавов. Et
Les Vaishnavas sont présents dans toute la littérature Vaishnava. И так вот, когда мы открываем книгу и читаем ее, мы общаемся с вайшнавом. Et lorsque nous ouvrons un livre et nous le lisons, nous nous associons avec le Vaishnava. Естественно, сейчас мы имеем книги, которые именно переведены кем-то. Bien sûr, de nos jours, nous avons des livres qui ont été traduits par quelqu'un. И очень трудно перевести именно дословно и с настроением, которое человек хотел передать. Et il est très difficile de traduire littéralement tout en faisant passer l'humeur dans laquelle le livre a été écrit. Но если мы знаем, что это книга Бхактивинода Такура, Рупы Госвами и так далее, Дживы Госвами, мы понимаем, что это они и есть, с каким бы переводом оно ни было. Mais si nous avons bien conscience que ce sont des livres, par exemple de Bhaktivinoda Thakur, de Rupa Goswami ou Jiva Goswami, Мы понимаем, что они присутствуют там, и что с каким бы переводом ни было, все равно как бы это их слова. Nous pouvons comprendre qu'ils sont présents dans ces livres et que quelle que soit la traduction, cela. Да. Et donc, en fait, ce livre, il reste les auteurs de ces livres, quelle que soit la traduction. И по милости этих вайшнавов мы можем понять книгу, с каким бы переводом она ни была. Et par la miséricorde du Vaishnava, on pourra être capable de lire, de comprendre le livre dans toutes les traductions. По сути, когда мы читаем книгу, это определенная медитация. En fait, quand nous lisons un livre, c'est une méditation particulière. И я вот делилась как раз с Арджуной, и была очень интересная мысль. Et donc, j'ai partagé à Arjuna, donc à moi, une pensée. Ну, правда, я еще не практиковала, но я думаю, что это будет очень интересно попробовать. Je ne l'ai pas encore pratiqué, mais je pense qu'il sera très intéressant d'essayer. Если у вас есть книга, которую вы читаете, и, допустим, если ее написал Бхактивинод Такур. Si, par exemple, vous avez un livre que vous lisez, et donc disons que ce livre a été écrit par Bhaktivinoda Thakur. И вот вы хотите ее включить в свою часть именно садханы, то есть практика каждый день. Вы хотите ее читать каждый день в определенное время. Et vous voulez donc lire ce livre tous les jours et que cette lecture fasse partie intégrante de votre sadhana, Так вот, de votre pratique quotidienne. Так вот, если вы думаете, что вот вы понимаете, что книга, она не отлична от Вайшнава, его наставления, они не отличны от него. Так вот, если вы будете думать, что у вас встреча с ним в определенное время, я не думаю, что вы будете опаздывать или пропускать день. Si vous êtes bien conscient que ce livre n'est pas différent du Vaishnava qu'il a écrit, Его наставления не отличны от него. Et c'est que ces instructions ne sont pas différentes de lui, je pense que vous ne serez pas... Et donc vous... Я не думаю, что вы будете опаздывать или пропустите один день чтения. Donc vous avez conscience que cette lecture, c'est un rendez-vous, en fait, c'est une rencontre avec le Vaishnava. Je pense que dans ce cas, vous ne serez pas en retard à cette rencontre, ou vous ne manquerez pas un jour de lecture. Потому что если вы что-то делаете и понимаете, что в это время где-то Бхактивинод Такур, он сидит и ждет вас, это будет странно куда-то опаздывать. Car si, donc, à ce moment-là, vous êtes en train de faire quelque chose et Bhaktivinoda Thakur vous attend, il sera étrange d'être en retard. То есть это все зависит от нашего сознания. Tout dépend de notre conscience. Ну, просто это потому, что у меня есть проблемы с чтением книг, потому что у меня нет, в принципе, времени, хотя оно есть. Но я этому не уделяю внимания, и поэтому я думала, как бы себя заставить, чтобы читать книги.
Je parle de cela parce que j'ai certaines difficultés avec la lecture des livres. Donc d'un côté, je n'ai pas le temps, même si en fait je l'ai. Donc je cherchais des moyens pour me forcer en quelque sorte à les lire. Но так как все-таки моя, она слишком сильная, и мы все ленивые, в любом случае, то есть идея, она есть, но я так и не попробовала. Mais comme Maya est très puissante et que nous sommes tous paresseux, l'idée est toujours là, mais je ne l'ai pas encore essayé. Но я надеюсь, что по милости Вайшнавов в один прекрасный день это получится. Mais j'espère que par la miséricorde des Vaishnavas, un jour, j'arriverai à le faire. Поэтому, в принципе, когда мы приходим, и мы понимаем, то есть мы хотим читать книгу, мы берем книгу, мы понимаем, что она не отлична от Вайшнава, что это Вайшнав говорит, и как раз он говорит с нами, мы будем читать намного внимательнее, мы будем слушать внимательнее. Даже если мы ничего не запомним, эти слова и будут иметь ценность для нас. Si nous lisons avec la conscience que le Vaishnava nous parle, qu'il s'adresse à nous, nous serons beaucoup plus attentifs, et même si nous ne retenons pas grand-chose, Все равно эти слова будут иметь ценность для нас. Malgré tout, ces mots, ces paroles auront une valeur pour nous, auront de la valeur. Мы знаем историю, я точно не помню, но одного преданного, который читал Бхагавад-гиту вверх ногами и плакал при этом. Et je me rappelle donc l'histoire d'un dévot qui lisait la Bhagavad Gita retournée, mais qui avait les larmes aux yeux en la lisant. Так вот, нам, в принципе, что нужно, это сознание Кришны. Ce dont nous avons besoin, c'est la conscience de Krishna. И все, что мы не делали бы в нашем служении, в нашей жизни, каждый день, какие бы мы действия ни делали, нам нужно понимать, что мы делаем, почему и для чего. Et quoi que nous fassions, quelles que soient nos actions quotidiennes, nous devons comprendre pourquoi nous les faisons. Нам нужно понимать, что происходит, что вот эта вот книга, это не просто бумага. Кто это? Nous devons comprendre ce qu'est ce livre, que ce n'est pas juste un morceau de papier. Допустим, Бадаян Махарадж приводил пример. Он говорил, как он говорил с мусульманами, и они его спросили, почему вообще вы повторяете святое имя. Et donc, je voudrais citer une conversation de Bodhayan Maharaj avec des musulmans qui lui ont demandé pourquoi est-ce que vous chantez les saints noms. И он сказал, то есть, мол, типа имя, оно же ничего не значит, это просто буквы. Donc ils lui ont donné l'argument suivant, mais le nom ne signifie pas grand-chose, car ce ne sont que des syllabes, que des lettres. Так вот, Бадаян Махарадж, он попросил его написать на бумажке имя его дедушки. Et alors, Bodhayan Maharaj lui a demandé d'écrire sur un morceau de papier le nom de son grand-père. И он положил его на пол и говорит, наступите на это имя. Et il lui a demandé ensuite de le poser par terre, et il lui a dit, maintenant, écrase-le, marche dessus. И он не смог наступить, потому что для него это имя что-то значило. Et il n'a pas pu marcher dessus, car pour lui, ce nom avait une certaine signification. И подумайте, если бы вы находились в такой ситуации, я думаю, у вас бы было то же самое. Et je pense que si vous vous trouviez dans cette situation, vous ressentiriez la même chose. Поэтому даже имя просто людей, которых мы любим, что-то значит для нас. C'est pourquoi même le nom de personnes que nous aimons a une certaine signification pour nous. То же самое и имя Кришны. Оно что-то значит. Кришна там. Et la même chose s'applique au nom de Krishna, car Krishna s'y trouve. И поэтому Кришна в каждом слове Шримад-Бхагавата. Krishna se trouve pour cette raison dans chaque mot du Srimad Bhagavatam. Вайшнавы вместе с Кришной в каждом слове, в каждых книг вайшнавских.
Et les Vaishnavas et Krishna se trouvent dans chaque mot des livres Vaishnava. И поэтому, если у вас будет вера, ничего вам не помешает принять полностью милость и принять полностью прибежище Вайшнава. Et si vous avez la foi, rien ne pourra vous empêcher d'accepter pleinement la miséricorde. Я ответила на твой вопрос. Да. Гора Прамананды.